by the way, Andre, did you solve my white-haired link problem? You mean the one with the... swapping the two? Yes, I've solved it. Oh, you did? It actually looks quite terrifying, but I've solved it. Okay, well, okay, maybe at the end you could draw it for us, do you think? I could show it to you. Well, no, I believe you, but I think it would be interesting for the other student. Что, не можете на доске нарисовать, что ли? I can draw. Трудно. Знаете, хочешь, вот я могу... столько, вот я не очень могу. Я могу нарисовать. Можете руководить, а Коля нарисует. Maybe you could use that board. Okay. And I'll write some things over here for the other students. Давай. At the moment, we've only worked out one invariant. Whether or not is colorable or not. So we could change a little bit. We could count the colors. So if they're not, Excuse me, but we have not proved that the colorability is... Exactly. That's what we'll do. We haven't looked at right on most of it. It's cool. So if they're not diagrams, that's what you do. Может, и очевидно, но доказательство должно прозвучать. Ну, оно должно прозвучать у нас здесь. Андрей, почему это одно и то же? Сейчас он будет рассказывать. Это просто... Да, сейчас, да. Погоди. И вот тут. Где-то что-то не сходится, и все Коля виноват. Спасибо. Сошел, скидил просто эти ручки. Теперь такие белёные, теперь белёночки. Из этого количества прикручивается слегка, а вот наоборот. Николай, Оля, Тимон. I like it. So, we know the trefoil is colorable. What I'd like you to do is tell us how many different colorings. So that is, how many different ways are there to write the red? Okay, and do the same for this one. And if you look at these two examples, can you come up with a knot diagram? For example, if I say the number 100, can you construct a knot diagram with more than 100 colorings? And the other... The first part of explanation is, well... Okay, so what was the question, Andre? Well, the question was to transform... let me take a color for it. The question was transform... Well, was apply some kind of transformation to this link so that this blue knot, this blue ring, and this white knot change places. So the blue ring becomes this horrible thing, and the white thing becomes the ring. Does everyone understand? Yes. Okay. Надо поменять местами две веревочки. Надо как-то перегнуть это. Well, if we flip this inner thing, this thing, we get something like this. And then, if we flip it once again, we get something like this. А после этого вообще идёт уже всё. Андрей, ну вообще да. Нет, вообще я ничего не понял на первом этапе. Это... Второе движение я понял, а первое нет. Вот у нас есть тут двойное закручивание, мы да. Его вот так вот раскручиваем. Это я понял, а что произошло с колечком? А вот тут, вот видите, тут было снизу и сверху, а стало сверху и снизу. То есть... Мне нужна еще одна... Еще нет, одна вам ничего не нужно? Нужно, чтобы все подумали и поняли, так это или нет. Да. Yes. Okay. Так, хорошо, первый этап утвердили. Второй? Второй осознали или нет? Yes. Нет, вы-то да. Нужно все все. Да. Yes. Нет. В смысле? Коль, в прямом смысле, вот, человек, мы этого не понять. Это вот. А, да, все понятно. А дальше мы сгибаем. And then we bend this upper thing down here. So this transforms into this. So, well, and that's part one. Now we'll erase all of this and draw the next part. Вы не можете как-то объяснить, что они симметричны? Нет? На том этапе уже все очевидно вроде тоже. Нет, как, что будет дальше? Кольцо вы получили. Угу. Что дальше?
дальше мы выгибаем вот это дальше туда, и, ну, то есть, вот превращаем, собственно говоря, белое в кольцо, в нормальное круглое кольцо, а вот это выгибаем вверх и один раз перекручиваем, и получается как раз то, что было. Последнее. Вот она. Да, можешь объяснить еще раз, пожалуйста? Я просто беру вот эту часть и отгибаю ее вниз. Отгибаю. Понятно. Все, спасибо. Так, вот здесь кубик. Вот, вот тут снизу, а вот тут сверху. На самом деле, господа, разумеется, это все надо, чтобы каждый из вас сам нарисовал в тетради. Now we pull this thing up and also twist it one more time here. Well, I mean, it's all to get a ring out of the white thing. Well, and... Сейчас, так можно все считать уже ответом? Да. Потому что, в принципе, кольцо вы получили, и да, там оно за себя зацепилось. А? Дальше надо только форму показать. Зачем? Но... Уже все. Okay. Чуть-чуть so, смягчили. Ну все, значит, сейчас на доске полное решение. С этого момента уже должно быть еще что картинки симметричные. Почему у нас все получилось? Хороший вопрос. Хороший вопрос. Закончили? Yes. Сейчас. Вы видите, покажите, что вы не видите. Объясните последний этап полностью. Последний этап? Да. Ну, поднимаем, вот тянем за центр синей штуки вверх, одновременно выворачивая вот эту штуку вот так. Ну, сначала, грубо говоря, притянули вверх, потом вывернули это и тоже приподняли. Понятно. Точно? Да. Well done, eh?